Да что за такое, а? Опять он этот кирпич везде тулит, а? Что за такое, блин, а? Когда ты уже от этого кирпича отстанешь? А знаете что, ребят, говорят, если я прекращу из кирпича что-то делать, в Одессе его перестанут продавать. Так не годится. Мы за кирпич, за продажи. Шутка. Погнали. Подиум для ванной.